Когда последний взрыв раздался, и умерла война во мне. Я долго, долго оставался солдатом в мирной тишине. Глядел на нивы и опушки, но лезли мысли прежних дней. Как лучше здесь поставить пушки? Где вырыть линию траншей? У каждой речки мимоходом глаза, как требовал устав. Искали скрытые подходы и ось десантных переправ. Боями бредил в сновидениях, порой все ночи напролет. То отдавал распоряжение, а то командовал. Вперед! Жене, что в бок меня толкала, да не шуми, проснись, чудак. Хрипел тревожно и устало. А ты сюда попала, как? Когда последний взрыв раздался, не умерла война во мне. Я долго-долго оставался солдатом в мирной тишине.